Итак, друзья, короче, Montero Sport 2000 года, рестайлинг. Есть проблема с двигателем. Сейчас мы его заведем. Вот, сейчас мы его заводим. Итак, завели. И у нас появляется на холодную характерный звук. Это стук двигателя. Я понятия не имею, что за фигня это. Ну, факт в том, что двигатель стучит. Вот, стучит. В гараже это очень хорошо слышно. Причем стук бывает слышно прямо снизу. Если капот открыт, его слышно прямо сверху или сбоку. С боков самого двигателя. Двигатель вот 6G72. Вот, и я понять не могу, в чем проблема. Этот стук продолжается в течение 3-4 минут, а потом он пропадает. Вот такая вот фигня. Вот теперь слушаем. Его хорошо слышно в гараже, но и на улице тоже, в принципе, слышно. Но в гараже более эффект. Вот поэтому я решил снять это все в гараже. Причем фишка в том, что раньше как бы зимой с пульта, на прогреве машины с пульта заводишь, выходишь, этого не замечаешь, просто стук пропадает, пока ты вышел, машина работает нормально. А вот один раз в гараж завел, я просто офигел, откуда этот стук, откуда он взялся, ранее как бы не замечал. Допустим, с работы выходишь, с пульта заводишь в машину, пока дойдешь, там как раз проходит 3-4 минуты, ну 5. И все, машина работает, садишься и едешь. То есть машина тянет хорошо, проблем нету. А вот в чем проблема, что за стук, я понятия не имею. В общем, ребят, если кто знает причину этого стука, который на холодную и потом пропадает, будьте любезны, отпишитесь в комментарии. Ну что ж, ждем, пока стук пропадет. Все. То есть стук пропал. Но в данный момент сейчас он может опять же появиться, но не очень сильно, как был в первоначальном виде. То есть по громкости. Но он присутствует. Вот прямо сейчас в данный момент это слышно. Причем это не всегда появляется. Вот стук опять пропадает и все. Ну и, собственно говоря, рабочий двигатель, он работает нормально, никаких проблем нету, то есть слышно все нормально. В гараже машина стоит, двигатель работает нормально, никаких стуков. Ну в чем проблема? Почему на холодную появляется стук? Кто-нибудь что знает, пожалуйста, отпишитесь. Всем удачи и увидимся позже.